Торгуем плодами, почтой через интернет на базар никто не носит. Торгуем плодами. И, и, и некоторые люди уже поприсылали деньги. Торгуем хурмой плодами, и зизифусом и маракуей Северной. Зизифус, да. Это полезный. Болезней нету, вредителей нету, вот просто растет, плоды можно просто приходить, срывать, съедать плоды и больше ничего не делать вообще. А вкус на, на Похож на яблоко, только намного насыщеннее. А косточка яка, у него длинненькая? Длинненькая косточка, как у, у маслины. Да, а вот такая. Да, идем вместе. Сразу сейчас посмотрите Маракую Северную. Значит, Маракуя северная, приносит нам э, каждый день. Вот дальше надо чуть дальше смотреть. Там мало солнца, там немножко затеняется. Вот тут, тут больше плодов. Значит, цветы всегда, да, цветы всегда, начиная ну, тут... с... Ой, и тут всегда, и почти до морозов цветы, и она завязывается до морозов, и и и каждый день у нас покупают, покупают саженцы. Вот это, смотрите, вот это внизу на земле видите это ее детки от типа корня она это дает, от корня да, да она дает от корня Верочка срезает верхнюю часть вот это пасынок эти тоже пасынки мы удаляем И нижние пасынки вот такие надо удалять тогда больше урожая получается и потом это мы выкапываем, все постепенно, на протяжении, начиная с осени, всю зиму, всю весну выкапываем, отправляем по всей Украине. И нам за это платят, ну смотрите, ну, каждое... 100 гривен каждое растение, которое выросло само, его просто надо выкопать и отправить. Ну, угу. и все. Ну, его, не... его не надо на зиму утеплять или чи... Ні, взагалі нічого не потрібно робити, тому що якщо щось робити, буде ще гірше. Ми раніше тому пробували щось утепляти, щось накривати, а потім під, оставили, утеплення... і воно себе... під утепленням накопичуються хробаки, які вилазять з під землі. і Їм там добре, да, ну в залежності, тому що сонце нагріває взимку, якщо безморозний період, вони вилазять з під землі. и себе устраивает там гуртожиток, а так, когда ничего нет, ей так набагато лучше перезимовать. Да. И из этого цветочка, он начинает делать... Скажите, сейчас у вас можно купить вот уже готовый такой этот, чтобы я с собой повезла, или Может? только осенью надо копать? Нет, можно всегда каждый день, и сегодня, сегодня а их можно купить тысячу за сегодня. За один день можно купить тысячу. а Сейчас десять. мы еще дойдем. Горшка. Ну, да. Я просто, чтобы потом почта не высадить, мне это очень заинтересовало. Это новое растение, у которого, которого еще у людей нету. Его. А вот тот тоже вот этот Как вы сказали? Зизифус, да. Зизикус? Зизифус, да. Это тоже. Да. А какие винспилы и Какого цвета? ну, майже такие же, тільки трошки в желтоватый вид відбиває. А потом коричневее чуть-чуть. На сливку, на сливу похоже На так? Да? немножко, только не коричневый, да, Да, мохнатый, да. И сколько лет вот этой форме уже? Ну, на, на лет 7-8 примерно, Нет, так. Девять, девять. Ну где она быстро растет? Она растет медленно, когда ее посадить. Только она растет медленно, потому что ей надо укорениться. Когда она укореняется, она набирает это темп и растет метр угу. в сезон, там, допустим, в зависимости от это, условий. Ой, Теперь... Да, во сколько их? Себе. Э, что? Маракуль? Маракуй. Да. <звы> Алло. А Вовик приветствую. Да, вот этот тыльный забор мы будем здесь весь саживать под ящиками. Да. А, там все все отлично. Все, Вовик, все печу. отлично. У меня покупатели. А это гранат у нас там. Да, гранат я знаю. Да, кто не видел, как цветет гранат. Посылки ну, завтра, завтра да. есть ну, посылки, угу. да, в среду. А сегодня у меня покупатели, да. Окей, пока, пока, Вовик. Пойдемте, я вас виноградом угощу. Значит, у самый у вас, у каждый, используется. каждый каждый квадратный метр нам приносит 500 гривен. Идите, я вам покажу самый ранний виноград в мире. Да, только это еще не привитой. Прививаться будет весной и, и продаваться через год, скажем так. И вот это самый ранний виноград в мире. Сможете сюда, захотите сюда залезть. залазьте, это уже. Ой, а я, с бы этой... под... а я бы подумала, что это обычный синий виноград. Да, но, но это самый ранний. Это обычный, но весь зеленый еще везде. А вот мы уже половину съели, а сюда я мы еще... Съели? Да. А сюда не мы не еще не добрались. А это надо, потому что э, я не притрагиваюсь вообще к виноградам. Так что если, если не сейчас, а это подружки дайте. Да, если не сейчас, то, то неизвестно когда. Это надо выйти и туда Весь синий виноград спеет осенью. Или... Точно, точно. А я этот не мы уже половину съели. Что -то, что -то не надо. Вернее, съели. Но если бы я за ним ухаживал, то бы он бы спелый был. Вот идите сюда, я вам покажу самое востребованное и самое дорогое растение, которое хотят все. Ой. Это не у нас, это где-то. Вот, смотрите, Ох ты, а что это, такое? это азимина, или банановое дерево, или банан северный. Вот, дерево, вот там еще два дерева у нас побольше, которые, они зимуют прямо на улице вообще. Болезней нету, вредителей нету, урожай стоит. 500 гривен килограмм саженцы стоят 1250 гривен за штуку привитые саженцы. Так что это номер один. Из плодовых культур. Вот это дерево, это номер один. Это вот это вы его на саженцы или нет? Ну, саженцы это хурма посажена. саженцы этого тут где-то дальше. Вот смотрите, вот это саженцы Маракуи северной, что вы говорили. Ага, то, что можно купить. Да, да? вот вы приезжаете, приходите, смотрите, смотрите выбираете, что вам надо и, и, и увозите. Значит, недавно был обрезан верх, и они переставлены на другое место, чтобы оторвать корни от земли, иначе они уже приживались в тех местах, где они росли. И сейчас их можно брать э, любые, они уже переставлены, они уже оторваны. Mm -hmm. Вот это хурма у нас тут. Вот это хурма? Да. Это, это дичка. А, это не семечко, привитая. Да. Ну семечка должна быть специальная. Но потом можно еть, и прививку работать и будет да. Плод, да? да, это специально для зимней прививки. Зимой, когда большой нагрузки нету, они зимуют у меня выкопанные в подвале в безморозный период. Потом я беру их зимой прививаю и потом продаю. Некоторые сразу покупают, некоторые ждут, пока оно вырастет. Да. А то вот это зизи, да? Да. Тут то тоже типа для зимней прививки. Зимой я так в горшках прививаю, и потом Там можно прививать. Угу. Это же соседи у вас ходят, смотрят на всю вашу экзотику, и не хотят они себе такую посадить? А, э, соседи не покупают, потому что... Они не верят, что такое может расти у нас. <свят> ну у вас же тут воочию видно, ну, что может. Нет э, пророка в своем <свят> отечестве. Я хочу сфотографировать это как банановой двигателечки. Одно чудни, одну роту. это тут несколько сортов вместе я попрививал попрививал несколько да что-то я прививал да там много разных сортов ничего ничего но ему ничего не будет Вот здесь можно посмотреть маракую северную. Здесь ей хорошо, угу. вот и каждый плод мы продаем почтой по 50 гривен и тут можно посчитать сколько плодов на одном растении помножить на 50. А, а как он доходит? Уже спелый в смысле доходит? Да? Э, Когда спелый он отрывается и падает. И э, северная в моих в наших местах начинает созревать, если ее просто просто выращивать в открытом грунте начинает созревать в середине, так, когда дети идут в школу. В, в середине сентября угу. начинает созревать. И до морозов она созревает, они выдерживают плоды и растения до минус 7 градусов. И плоды считаются спелыми, когда они отпадают. Значит, на всех деревьях везде листья уже все падает, осень уже, а маракуя северная, еще зеленая, пока не будет минус 7. А на, на, на зиму у вас есть такие, что они зеленые остаются? Листья зеленые не падают. Нет? Ну бывает, в подвал мы, когда заносим, еще есть что. Той, что с зелеными листьями. Не, но но ни, зиму зеленые ничего не но нет, постепенно да? к весне зелень уже как бы становится коричневой. Да, но и новое растение вырастает из-под земли. Что в горшке, что на улице. Некоторые, конечно, выдерживают и растут дальше, но те, что из-под земли, они быстрее растут, там динамика роста намного выше получается. То есть это получается, как трава, она отмирает полностью, да? да? И На новая зиму. растет, да? Из-под земли а новая растет. А я думала, растет. лоза остается, как у винограда. Ну, не остается. А можно вас запитать, вы этим занялись, как любителей или как бизнес у вас и чи как не знаю как это назвать? чи хобби это у вас такие раньше как было я уже не помню а сейчас только бизнес виноград был хобби меня растения не только только как споживать да чтобы так превратить Так, перетворити їх в кошти, а mm -hmm. в останньому в долари, а потім з доларів ми намагаємося ще одну придбати квартиру собі. У нас трьохкімнатна квартира в прошлой рік куплена, але цього нам виявилося мало і ми ще одну хочемо. купити. У вас діти є, так? Да? Да. Скільки дітей? Троє. В мене... а, ну, всім троїм треба по квартирі. Ні, ні, ні. У нас дівчата. Дівчатам не потрібно. Вон, дівчина мусить жити у чоловіка. ні, ну, вже время помінялося, вже дівчина мусить жити у себе вдома. Бо скитати з дітьми, вибачте, і Вдруг щось не так, то довго мати все одно свою квартиру. Ну, це мусить мусить слухатися чоловіка і не мати своєї. Будинку не мусить мати, інакше вона буде туди втікати. Так що нехай живе мати куди Не буде мати куди, да, не буде мати куди тікати. Воспитує, перевоспитує. Просто так чоловік бити не буде. С квартирами. Я несгидный э, в будинку у дружины. Северная маракуйя. Да. А то север банан, банан, северный. банан северный. Значит, да? это Лиана, а то дерево. Угу. Так да. а если ее вот посадить э, на балконе, она тоже на зиму, отомрет, а весной до снова. Да? Думаю, что она будет оставаться зеленой, всю зиму. Есть люди, которые это делают, получают урожай на балконах, но это как бы растение все-таки уличное. Хотя на балконі теж можна її вирощувати. Дивляться крупні такі росії. Ви потім ці фрукти теж продаєте? Так. Да. Коли вони будуть спільні? Ну з середини так, жовтня прийди, сінтября. Прийді, хоч купи, попробуй, хоч тобі. Але а ми вироб. продаємо їх пізніше, десь в жовтні ми, ми починаємо продавати, тому що їх з'їдають всі. Это девчата. Девчата белые. А что оно хоть по вкусу напоминает? Маракуя северная? Да. Ничего не напоминает. Полную смесь всех тропических фруктов вместе. Вот так что-то одно тяжело сказать. Если я смог ответить, что напоминает Зизифус, но Маракую я не могу ответить, что напоминает. А зизифус что напоминает? Ну, очень пусть на концентрированный вкус, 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 вкус яблока. А, вот так, да. Красиво. Вот, а вот Красиво. это... Я тут ходила всю и никогда не прийти, зайти, посмотреть. ну если вы попали сегодня, это уже большой плюс, потому что люди могут всю жизнь прожить рядом и не догадываться, что это есть, потому что люди выращивают другие растения. Вы какую рекламу, ничего не там, хотя бы Я продаю. Рослини поштою через інтернет. У мене ага. свій канал, я відеоблогер, і в ну, мене 607 ручку в, в, в інтернеті от будеш дивитися і заказувати. Просто yeah. пишете Степан Михайлович в будь-якому, де захочете, і там муси ага. висвітитися. Да. То найдемо вас. А зараз я вам покажу хурму новий сорт. який все хотят, Ось это дар Софіївки. Це угу. эти будуть будут подвязываться до до цех Это нижний ярус тут, это, ну, у нас так посажена это специальная формировка. В общем, красота. <связь> а тут тоже недалеко живем. <связь> <связь> ага, да, да. Так, что ты так красивая, красивая представляешь, когда зернат оно все оранжевое тут что. А зизикус этот, он меняет цвет тогда спелый. Да, он становится красно-коричневый. А -а -а. Это другой сорт, он более колючий. У нас головне, це, хто заказує, швидко відправити посилки. Потім на другому місці прибрати увесь бур'ян, щоб бур'яну не було взагалі. Потім обробіток почви, щоб не було тріщин, потрібно всю почву просапати. Просапка йде на 1 см вглиб. і це це рахується е, так воздушний полив. Поток воздуха повітря йде через цей один сантиметр рихлої почви верхньої, і там волога конденсується. І чим жарчий день, тим більше всмоктується вологи з повітря в ґрунт, тому що нижче. Одного сантиметра там йде вже моноліт, тому що ніхто не копає, ніхто глибше одного сантиметра в почву не залазить. Хіба що треба щось викопати або пересадити? Ну так, не дуже, тому що ми люди трошки ледащі, ніхто нічого не хоче робити, прибирати ніхто не хоче нічого. Нічого у вас що норма? Головне, щоб не пропадали рослини, а ну, все решта ми на це не звертаємо уваги. Я вже дов їх зав'язати, но ніколи, тому що я зараз занят. Снимаю обвязку с прививок, уже пора снять, вот. И сейчас я этим занимаюсь. Ну то, я так поняла, у вас почти круглые годы работали. З ними займається? Ну трошки, трошки взимку більш-менш вільний час, але все одно взимку є відправки, є посилки. Ми не тільки по Україні торгуємо, ми по всьому світу. Марокує Північна, відправляється конвертами, нібито письма по всьому світі. Насіння проходить прямо в письмах-конвертах. в конвертах. Не, по, не повсюди. Такі країни, як Прибалтика, Білорусь, ну, звісно, Росія вже ні, а так в Штати відправляємо, Тож, так. Да, да, все проходить нормально. Тож, да. Куди є пошта, тому що деякі країни пошта не ходить. немає почтового сполучення. А подождите, а як ви, наприклад, у ту же Прибалтику через Новую пошту не при... Ні, Новую пошту ні. Об... Звичайна пошта, Укрпошта. Ага. Вона Укрпошта, да. Да, по, по всіх країнах, в которых є поштове сполучення. Це мені потрібно пересадити і це треба взятися. Збрасували і там кусочок залишився і вирішили. Кусочок коріння залишилося. А, ось, а тут у нас, тут у нас дивіться. А, ви вже бачили, так? Да? Тут у нас, так, да, це великі кошти. мусять бути і це нам все треба. Так. Это вы говорили, что это это лимон или это азиатина? Это тот банан на дереве, что вы видели, а, банановое а -а -а. дерево. А как вы его потом будете? Это будете выращивать в саженце, потом прививать или как? Да, и потом делается. Ну а, некоторые не покупают. Много лет, да, да. Ну, пару минут, да, да Ну это посажено этой зимой детскими Еще руками, Штоп... не мной посажено, дети сажали да, это тоже надо пересадить в горшок. Горшки есть, земля есть, но некогда. И 40, Сорок, 40 сорок лицовки. Ага. Ну, это не только для тени, это от градуса. От Ага, більше виглядає. Тому що е, я дуже боюсь граду. Град для мене це катастрофа, а підсяткою воно все зберігається. Ну ви, навіть, якщо вдруг щось, то сюди переносите і ще й ті віти. Ну...